Как все вы знаете, в процессе своего развития, роста и создания урожая растения расходуют из почвы различные питательные элементы. И если ничего не делать, то почва постепенно теряет плодородие и урожай становится все хуже, хуже и хуже. Для того, чтобы поддерживать плодородие почвы, нужно применять различные удобрения. Ну, коротко говоря, удобрения бывают органические и минеральные. Сегодня мы хотим поговорить о разновидности органических удобрений, зеленые удобрения или сидераты. Это тем более важно, что сейчас еще в середине сентября вы можете посеять такие культуры крестоцветные, как горчица, масочная редька или рапс. Они еще успеют вырасти, набрать достаточно большую вегетативную массу, а в использовании сидеральных удобрений важно именно чем больше масса, тем лучше. И вы их сможете еще потом или закопать, или оставить на зиму, а потом перекопать. Вот и осень. И мы радуемся урожаю, подводим итоги и анализируем ошибки прошедшего сезона. Осень ⁇ одна из самых важной поры у земледельца, потому что осенью сейчас закладывается урожай следующего сезона. Вы со своих участков собрали сотни килограмм разной продукции. Это корнеплоды, ягоды, овощи, фрукты. Вы унесли это все домой. Земля вам их щедро подарила. И теперь, для того, чтобы восстановить плодородие Земли, нужно же столько же килограмм, а может быть и больше, внести обратно в Землю. Если мы внесем столько же килограмм, мы вернемся к потенциалу плодородия нашей весны. Но давайте смотреть правде в глаза. Дорогие мои земледельцы, у нас с вами практически не осталось плодородной Земли. И как следствие очень много разных болезней, очень много разных вредителей, которые доставляют нам очень много беспокойства в течение сезона. И тогда мы все-таки будем с вами восстанавливать плодородие земли. Как же это делать? Обратимся в природу. Как это происходит в природе? Вот растет растение в начале весны. И в течение всего сезона наращивает очень большую массу листьев и стеблей. Осенью, когда начинаются холода, как сейчас, растение падает в землю, и начинает перерабатываться микроорганизмами. И постепенно оно ферментируется и превращается в органическую массу. И сверху на земле появляется маленькая плодородная пленочка. На следующий год опять так же и точно так, как сливки на молоке на земле начинает наращиваться плодородный слой. Точно так же мы можем этот прием агротехнический повторить у себя на огороде. Этот прием называется сидерация. А растения, которыми делается сидерация, называются сидератами. Что же такое сидераты? Сидераты – это однолетние растения, которые мы используем для выращивания зеленой массы. Чем больше зеленой массы мы уложим с вами сейчас в землю, тем больше мы нарастим наше плодородие. Итак, что же сейчас очень важно сделать для восстановления плодородия земли? Те грядочки, которые у вас уже освободились, мы засаживаем всевозможными сидератами, такими как горчица, рапс, редька масличная, рожь, овес, пшеница, люпин, вика, и вообще любые зеленые растения, которые вы сейчас высадите в землю, может быть у вас остались старые семена, вы можете бросить в землю. Наша задача до того, как начнутся морозы, посадить как можно больше зелени. Земля ни в коем случае не должна пустовать какую же задачу выполняют наши сидераты? Ну, прежде всего, они являются зеленым удобрением, так как в природе. Мы это явление, восстановление плодородия земли, можем на нашем огороде повторить несколько раз за сезон. Но осень самая благоприятная для этого пора. Потому что все время, когда будет зима, когда будут морозы, под землей будут работать наши микроорганизмы, червячки, жучки, грибы. Они будут заботиться о нашем плодородии и готовить землю к следующему сезону. Кроме того, что наши растения являются зеленой массой, они еще поднимут своими корнями, очень разветвленными, очень мощными, иногда до нескольких километров в общей сложности, они поднимут с нижних слоев земли макро- и микроэлементы, такие как азот, калий, фосфор, кальций, железо, цинк, то, что вы собираетесь вносить с помощью минеральных удобрений. Но в форме солей, к сожалению, это практически не усваивается. Например, горчица накапливает очень много азота, калия, фосфора. Она поднимает своим корнем глубоко из-под земли. Гречиха накапливает очень много железа. Такие сидераты бобовые, как люпин, вика, пелюшка, горох, накапливают на своих клубеньках очень много азотофиксирующих бактерий. И они являются лучшими предшественниками таких культур, которые потребляют много азота в период вегетации. Кроме того, что сидираты являются удобрением, они еще являются фитосанитарами почвы. Те, у кого есть проблемы с проволочником, с медведкой, с фитофторозом, могут вылечить свою землю с помощью таких сидератов, как горчица, рапс, редька масличная. Горчичные масла, которые которые содержатся в этом растении, будут угнетать вредителей, и они вообще уйдут с этого участка. Нематода, которая часто встречается на клубнике. Вы прямо по клубнике засеиваете горчицу, и с морозами она упадет на клубнику, и вы таким образом оздоровите свою почву. Но кроме того, что эти растения являются удобрением, они еще делают очень хорошую структуру земли. Аэрация воздуха и воздушного пространство около корней. Потому что, если вы обратите внимание, земля, которая очень часто копается, она бывает очень уплотненной, она не дышит. И если идет дождь, то на такой земле застаивается вода. Земля, структурированная корнями сидератов, очень быстро и много пропускает воды. Это лето вы наблюдали сильные ливни. И на земле, которая была структурирована с помощью сидератов, с помощью других каких-то растений, эта вода очень быстро уходила в подпочвенные воды. А когда начиналась жара, она по этим же канальцам поднималась к корням растений и обеспечивала их необходимой влагой. Вы же выдергивали когда-то из земли куст ржи, куст щерицы, какие мощные у них корни. Представьте себе, вот именно такая система корней капилляров должна быть под землей у здоровой структурированной земли. Такая земля очень устойчива к засухам, которые часты в нашей Нашем регионе кроме того что мы с помощью сидератов создали фитосанитарные условия, удобрили землю создали структуру, еще сидераты являются защитниками эрозии почвы. Те земли которые уходят в зиму без зеленого покрова всю зиму они подвергаются эрозиям ветры, дожди, морозы поверхностный слой земли абсолютно не готов к принятию семени в весеннее время и поэтому, если вы не успеете засадить сидиратами в этом сезоне эту землю, хотя бы закройте ее мульчой. Сегодня мы будем с вами сажать сидераты в стационарных грядках. Нужно сказать, что в нашей агротехнике природного земледелия это один из самых замечательных приемов. Я очень люблю сама стационарные грядки, и я сейчас вам расскажу о нескольких их преимуществах, которые вы не сможете не оценить. Если кто из вас еще не сделал стационарные грядки, я вам очень рекомендую перейти именно на стационарные грядки. В чем их преимущество? Во-первых, вы работаете всегда только в ограниченном пространстве. Вы не рыхлите много лишней земли, как это у нас было раньше. Сначала вспахиваем весь огород, а потом протаптываем тропиночки. Изначально сразу вы определяете место, чтобы вам было удобно. Закон такой. На грядку мы не становимся ногой. С любого конца грядки мы должны достать до середины грядки. И тогда вам не придется становиться ногой. Мы ходим только по тропиночкам. Когда вы два раза хотя бы на одно место наступили ногой, земля переуплотнилась. А если вы перестанете ходить, начнете там восстанавливать землю, ее структуру, вы увидите, как к концу уже только первого сезона, наступив случайно ногой на грядку, вы провалитесь почти по щиколотку. Итак, первое преимущество у вас становится меньше физической работы. Второе преимущество. Вы экономите свои материальные средства. Вы вносите сидераты, вносите биологию, М препараты М-препараты, только в это небольшое пространство и восстанавливаете именно его. И одно еще очень, на мой взгляд, у них еще много преимуществ, но одно еще преимущество, что в любую погоду, хотя будет 4 дня лить дождь, вы всегда выйдете на такой огород в комнатных тапочках. Дорожки у вас будут либо задернены травами дикими, либо вы сами засеете их газонной травой. И тогда Ранние посадки почти в феврале, если погода позволяет. Или во время сильного дождя вы всегда сможете выйти в огород и сделать все, что вам необходимо. Сегодня мы на участке членов нашего клуба, который использует уже 9 лет систему постоянных грядок и высаживает сидераты вот в таких вот постоянных грядочках. Для начала мы взрыхлим землю. Для того, чтобы посадить сидераты, нам нужно... Обязательно взрыхлить землю. Причем взрыхлить можно только поверхностный слой. Главное, чтобы семена упали ну, в рыхлую землю максимум 1-1,5 см. Это абсолютно достаточно для того, чтобы мы выполнили свою задачу и семена упали в землю. Разбрасываем семена прямо по поверхности взрыхленной земли. Стараемся делать это равномерно. Это самый простой способ посадки сидератов. В принципе, сидираты можно сажать и рядочками, но это, конечно, займет гораздо больше времени. В данном случае мы с вами сейчас сажаем горчицу. Почему именно горчица и на этом участке? Во время сезона этот участок был заражен проволочником. Здесь были замечены проявления фитофторы. И здесь у нас, в общем-то, все не так благополучно с другими вредителями. Горчичные масла, когда мы высеем и горчица взойдет, своими фитонцидами выгонят и вытеснят из этой грядки возможную нематоду, мы подозреваем, что здесь нематода, уйдет проволочник, и мы погасим явление фитофтороза именно на этой грядочке. После того, как наши семена посеяны в землю, мы их присыпаем с помощью плоскореза и поливаем водой из леечки. Для посева сидератов влага очень важна для того, чтобы они взошли дружно. Это практически единственное, но необходимое условие для всхода сидератов. Первый полив мы сделали обыкновенной водой. Теперь во влажную землю мы будем с вами вносить полезные микроорганизмы, которых вообще не хватает здоровой земле. Полезные микроорганизмы как раз обеспечивают, чтобы наши растения не болели. Они обеспечивают потенциал здоровой земли, чтобы на ней росли здоровые растения, которые не повреждались вредителями и болезнями. Они повышают урожайность. Эффективные микроорганизмы мы вносим обязательно осенью. Это один из самых важных внесений микроорганизмов в пропорции 100 мл на 10 литров воды. Эффективные микроорганизмы содержат препарат «Эмочки». Такой препарат вы можете найти в любом клубе органического земледелия по всей Украине. Дело в том, что им технология – это один из основных агротехнических приемов восстановления плодородия земли, поэтому любой консультант в клубе вам о нем расскажет очень много. Сюда же эту леечку мы добавим еще одну жидкость, но на самом деле это гриб энтомофаг. Вы наверняка знаете уже, кто такие энтомофаги. Это враги наших врагов. Для того, чтобы обеззаразить грядочку от медведки, проволочника, личинок майского жука, мы сюда внесем гриб энтомофаг метарезин. Специально для клуба этот гриб разработал нам Черкасский институт биозащиты. И теперь мы с помощью него можем решать вопросы защиты от личинки майского жука, медведки, проволочника и, кстати, зимующего колорадского жука. То есть все вредители, которые живут в земле. Работает он следующим образом. Попадая в землю, во влажную почву, он начинает разрастаться и прорастает через тело вредителей, которые зимуют в этой земле. И еще один препарат, который тоже разработал Институт микробиологии в городе Одессы, такой препарат, как баверин. Препарат направлен именно от медведки. В этом году она доставила очень много беспокойства нашим дачникам, особенно в начале сезона, когда была высажена рассада. Баверин тоже работает как грипп-энтомофак и тоже поражает медведку, отпугивает ее с тех грядок, куда мы его внесли. Горчица скоро взойдет и в течение двух месяцев нарастит очень большую зеленую массу. И вообще в этом осеннем сезоне я бы отдала предпочтение крестоцветным. Горчице, рапсу, редьки масличные. Именно они в очень короткие сезоны наращивают очень большую массу. Но существует еще много других сидератов. Они каждый выполняют свое назначение. Если вас это заинтересовало, и вы хотите гораздо более подробно узнать эту тему, то в клубах вам всегда дадут консультацию, особенно брошюра «Седирация всему голова» и «Какое удобрение лучше», написанные нашими единомышленниками. И также семинары клуба органического земледелия по восстановлению плодородия земли, по сидератам, по им технологиям. Мы всегда рады видеть вас для того, чтобы помочь решить вам все ваши проблемы. Проблемы на участке всему вышесказанному я хочу добавить, что занимаетесь ли вы органическим земледелием или традиционным, применяете минеральные удобрения и средства защиты химические, но использование органических удобрений всегда будет очень желательным и очень полезным, поскольку, как вы понятно из рассказа, органические удобрения – это не только питание, это еще и физико-химические свойства почвы, это структура почвы, это ее водно-воздушный режим. Это набор различных полезных микроорганизмов, огромное количество. Это дополнительный источник углекислого газа. То есть в любом случае это будет очень хорошо. Но, к сожалению, сейчас тот же самый перегной или навоз стоит достаточно дорого и не все могут себе позволить это. При, поэтому применение сидератов это достаточно хороший выход из сложившейся ситуации. Все-таки это будет гораздо дешевле. А использование сидеральных удобрений совместно с микробиологическими препаратами, о чем тоже было сказано и показано, это еще больше повышает эффективность данного приема. То есть при этом мы как бы убиваем двух зайцев. С одной стороны, органические остатки у нас быстрее перегниют, то есть минерализуются и станут доступными растениям. А с другой стороны, учитывая такое большое количество органического вещества в почве, наши полезные микроорганизмы будут дольше там сохраняться и дольше будут продолжать работать. Но кроме уже названных препаратов я хотел бы вам напомнить еще о таких препаратах украинского производства, как Эмбионик и Эмбико. Это целый набор микробиологических препаратов, например, Эмбионика. он позволяет получить быстро компост, то есть сейчас опять-таки обработав послойно кучу компостную, вот сейчас у нас остается много растительных остатков, послойно складывая их, обрабатывая препаратом Эмбионика, вы можете еще до холодов получить компост, который можно будет внести в почву, а применяя такой препарат, как Эмбико, восстановитель плодородия почвы, то есть э вырастив сидераты и обработав почву препаратом Эмбико восстановитель почвы, вы тоже получите быстро эффект, поскольку очень быстро органические остатки разложатся, минерализуются и будут использованы растениями. Применение микробиологических препаратов типа Эмбионика и Эмбико и им подобных позволяет нам восстанавливать быстро плодородие почвы, уменьшает заболеваемость растений болезнями и вредителями, повреждения самих патогенных организмов становится меньше, в почве увеличится количество полезных микроорганизмов а значит мы меньше применяем химические обработки если кто это применяет значит у нас уменьшается химическая нагрузка на участок на почву на растения а значит у нас улучшается качество продукции кроме того существует еще два препарата Эмбико – это реаниматор газона и пышная хвоя их тоже можно использовать совместно с сидератами Применение таких микробиологических препаратов совместно с зелеными удобрениями особенно актуально на маленьких приусадебных участках, потому что здесь нет возможности или пары оставлять, или э, применять культурооборот. Ну, какой-то культурооборот есть у многих, но тем не менее этого может быть недостаточно. И на тех же стационарных грядках сохранить почву здоровой и плодородной можно только лишь применяя органические удобрения и микробиологические препараты. Наверное, для многих из нас осень – время романтики. Она чувствуется во всем, даже в еде. Хочется чего-то необычного, но в то же время простого, если мы на даче. Такое блюдо есть в итальянской кухне. Его мы сейчас и приготовим. Здравствуйте. Сегодня с вами мы продолжаем осеннюю тему. И далеко не отходя, мы будем готовить осенний суп гаспачо. Почему осенний? потому что в Средиземноморье у них летом это все делается, а у нас осенью. Для этого нам понадобятся помидоры, ялтинский лук, перец красный, огурец, чеснок, томатный сок, багет, а также морская соль. Я люблю морскую соль, потому что она придает блюду более натуральный вкус и оливковое масло. Начинаем с помидора, удаляем их плодоножку. Режем помидор произвольно, не сильно большими и не сильно мелкими кубиками. Это все мы перекладываем в графин. Я позже объясню, для чего мы это делаем. Сейчас мы возьмемся за огурец и с него мы будем снимать шкуру. Очищаем огурец от кожуры. Берем мы только его самую нежную мягкую часть. Режем точно так же огурец, перекладываем его. Следующая очередь перца. Перец мы можем использовать целиком. Не забудьте удалить семена, прожилки. Они не жуются и не перебиваются блендером. Берем ялтинский лук. Режем его точно так же. И дальше начинаем перебивать. Можно добавить чеснок. Чеснок каждый добавляет себе по вкусу, а также надо не забыть добавить морскую соль. В получившуюся смесь мы добавляем томатный сок и оливковое масло. Сок мы добавляем для того, чтобы чуть-чуть разжижить наше гаспачо. Оливковое масло мы добавляем для классического вкуса. Теперь мы начинаем резать французский батон. Он же называется багетом. Дальше мы его будем подпекать на грилевой сковородке, сбрызгивая маслом. Напомню, что масло оливковое и кладем на раскаленную сковородку. Пока наш батон румянится, мы выливаем наш суп в тарелку. Гаспачо суп должен быть холодный. По желанию можете положить его в холодильник или добавить льда. Украшаем опять же оливковым маслицем и кладем веточку петрушки. К нашему супу подойдут греночки, которые мы приготовили. Они вполне уже румяные, красивые. И вот наш суп готов. Приятного аппетита! Осень воспевают не только поэты. Народное творчество богато на приметы о сентябре. Чем суше и теплее простоит сентябрь, тем позднее наступит зима. Если лист деревья опадает не полностью, зима будет холодной. В лесу много рябины, осень будет дождливой. Мало – сухой. Следите за погодой, слушайте советы специалиста. До скорой встречи!